Забыл, что сказать. Забыл, блядь. Ну, я слишком стар для себя. Хочешь на армию почек? О, процесс пошел. Процесс пошел, блядь. Значит, опьянение уже близко, блядь. Все, значит, нормально. Нормально будет, нормально. О, блядь. Почему на калашах? Блядь. Ебаные. Ох ты, блядь. Чё, блядь? Спасибо. Блядь! Ой, блядь. Поправил. Так худо, блядь. Смотрю, блядь, пакет нахуй.